не упал. Ну, как съемки. Смотрим. Двадцать 22 мая 2022 года. Воскресенье. У нас сегодня пасмурно и холодно. Небольшой снегопад. Сыро и холодно. В Красновишерске отключили отопление. Конечно, спасибо им за такую заботу. Но лучше бы оставили. Да, в Москве оставили. Видимо, знали, что будет похолодание в мае. А у нас вот так вот решили отключить. Мы дома замерзаем. Угу. Еще его отдельно, чтобы батареи надо вот так вот меняют. Немного. Такие вот дела. Снежок идет. Не знаю, что будет на Урале летом, но вот кажется, ощущения такие, что лето будет холодным. Хотя все может поменяться. Ну ладно, поживем, увидим, какое будет лето, не знаю. Ну ладно, вот так вот снежок как бы его снять, вот он падает, летит, Да. кружится, Немного. тает сразу, долетает до земли и тает. Потому что земля уже теплая. И с перчатками то же самое. Когда у меня падает на перчатки, они растают. Майский снег. Всем пока.